Всем привет! Едем в Камин. Нас ждет интересное интервью с владельцем заведения. Человек, работавший МС в клубах. Ваша задача, ребят, вылизать все содержимое с этих замечательных леди. То есть все слизываем, абсолютно все. До блеска, как у кота яйца, вот так вот. Думаю, будет что-нибудь интересного рассказать. С развитой речью, интересно, пообщаемся. И еще по секрету мне сказали, что нас ждет какой-то зверек. Какой именно, посмотрим. Погнали. Стоим на входе. Друзья, не знаю, как вы узнаете эту дверь. Обратите внимание, красная точка, идите на свет. Вон кондер. Заведение рядом чайхана. То есть, чтобы не перепутать. Ну и, собственно, погнали, посмотрим, что внутри. Уникальное интервью на сегодня. Перед вами Сергей и Владимир, это владельцы заведения и по совместительству кальянщики. То есть вы можете прийти, покурить кальян, и вас обслужат хозяева заведения. Ну, это действительно круто. И, ребят, первый вопрос сразу. Как родилась вообще идея камина? Как кальяны? Позволь, я отвечу, да? Да. Изначально как? Вообще, наверное, это покажется таким парадоксальным. Хотели спраздновать Новый год. Не знали где в прошлом году. Просто не нашли место, куда пойдем, и в конце открыли заведение и праздновали Новый год, собственно говоря, здесь, если так. Это действительно очень необычное начало зарождения кальяна. Помимо вас еще есть кальянщики в заведении? Нет. Мы работаем тут, получается, вдвоем. У нас есть еще администратор Дмитрий, который нам помогает и следит за нашим заведением, но его, к сожалению, сейчас просто нет. Вот, а так мы вдвоем, мы хозяева, мы директора, мы общаемся с людьми, мы готовим наши кальяны, вкладываем туда, не знаю, часть нашей души. То есть это все готовится с любовью, с быстрой любовью. Есть информация, что вы планируете производство кальянных аксессуаров и кальянов в том числе. Что вы можете сказать про это? Ну, на самом деле, да, так оно и есть. Ближе, скорее всего, после Нового года, в первые дни. В первые праздничные дни, думаем, что у нас уже появятся и свои кальяны, будут и свои муштуки, и свои трубки. Думаю, начнем изготавливать члимы, но единственное, пока что, не знаю, заинтересовать как-то или нет, это будет, каждый кальян, он будет индивидуален, каждый кальян будет делаться, обрабатываться вручную, то есть будет и железо, да, будет и нержавейка, будет и дерево, про остальные материалы пока умолчу. Секрет, да? Да, это пока секрет, но сделаем это как такой, думаю, весомой фишкой своего заведения. Во-первых, будем ставить их здесь, устраивать, само собой, розыгрыши, конечно, и на кальяны, и на члимы, и на трубки, муштуки. Вот. А потом, думаю, со временем, может быть, уже запускать начнем уже и другие кальяны. Наладим, думаю, со временем производства. А конкретно производство, оно планируется быть в рамках заведения, то есть просто брендированные кальяны и аксессуары, либо это будет уже с коммерческим таким подходом и продажей? По первости, это будет только у нас в заведении, то есть... Фишка ваша, да. Правильно понимаю? А потом уже, со временем, почему бы и нет. Думаю, денег много не бывает. То есть все может быть. Вова еще умолчал по поводу того, что первая трубка, первый наш, скажем так, апгрейд будет в розыгрыше уже с 31 на 1 января, то есть по Новый год. Мы уже хотим запустить первую трубку. Кальянный шланг полностью в сборе, да, правильно? Да, верно. Да. Если нам силы, то есть если мы не подкачаем, то мы сделаем и кальян, и пустим его в розыгрыш. Я надеюсь, мы первые, кто будем обозревать вашу продукцию. Здорово. Договорились. Пожалуй, по предыстории достаточно. С ребятами мы познакомились. Давайте пройдемся по интерьеру и конкретно посмотрим, на что ребята способны в деле, как они нам делают. I started this gangsta shit. I started this gangsta shit. And it's the motherfucking things I get. And it's the motherfucking things I get. I started this
I started this case. Shit. And it's the motherfucking things I get. And it's the motherfucking things I get. I started this gangster shit. I started this gangster shit. And it's the motherfucking things I get. And it's the motherfucking things I get. I started this gangster shit. Ребята, когда я заказывал кальян с максимальной дымностью, что особенного вы предприняли? Как вы решили этот вопрос? Либо все было по классике? Позволь. Да, рассказывай. На самом деле нужно извлечь сразу же этот момент, как многие зрители сейчас поймут, глицерин сразу же. Глицерин, он бесполезен, то есть вот так вот. Глицерина добавлять не надо для дымности, не надо бегать в аптеку, покупать глицерин сразу же. Тут гораздо проще. К табаку нужно относиться более-менее серьезно. Почему? Потому что у даже табака есть, по мне, душа. Правильная забивка правильного какого-то табака, определенного какой-то фирмы, именно правильная забивка, она извлечет из себя максимальное количество. То есть все простейшим образом, на самом деле. И напомните мне, что я сейчас курю, как вы обыграли этот момент, как сказал Сергей, забивку конкретно на этом табаке. Что я сейчас курю? Вот, это табак Грасс. На самом деле история до сих пор умалчивает, и много непонятно, то ли это нижегородский табак, произведенный в Нижнем Новгороде, то ли это на самом деле табак с Германии. Ну, непонятно, на самом деле, по поводу этого, но он у нас есть. Скажу сразу, он есть не во многих кальянных, достаточно тяжело его сейчас стало достать в последнее время. Вот, по забивке. Забивку сделал слоями. Сначала идет слой, получается, самый верхний слой это Earl Grey, и нижний слой идет уже вот как раз вот эти вот ягоды, блюбери, по-моему. Вот, сок в колбе, смешанный с водой, то есть что придает просто, не знаю, небольшое такое послевкусие, приятное остается все равно. Вот, а так, по поводу забивки, нет, сделал все без изощрений. Грасс, он такой, его ни в коем случае не нужно как танжир приминать, или опять наоборот тушить как нахуй. Он по виду вот на самом деле напоминает танжир, потому что тяжело, там сходит с пальцев, пока тут, не знаю, замешиваешь, это все потом у тебя на руках, пока ты перекидываешь комки. Вот по поводу этого, наверное, взял просто с пачки, кинул примерно, пропорции, которые, да, ты знаешь, иголочкой перемешал все равномерно, у тебя получается такая достаточно пушистая забивка, чтобы у тебя теплый воздух гулял, прогревал чашечку, прогревал табак. Вот, и как Сергей сказал по поводу густоты, но я думаю, каждый табак, правильно приготовленный, правильно забитый табак, он будет дымить, он бешено будет дымить. В процессе разговора я заметил такой момент в плане ценовой политики вашей. Вот этот момент расскажите. Я так понял, все на добровольных началах, кто сколько ставит, правильно? Ну, как правило, это называется у нас свободная ценовая политика, то есть человек, пришедший сюда, он не должен думать, сколько ему отвалить за определенное. То есть я пришел в кафе и допустим, у меня кэш ограничивается в 5000 рублях. Я пришел с девушкой, соответственно, на 5000 мне не посидеть. Я хочу нормальный столик. То есть сюда человек же приходит, курит кальян, и он не думает о фиксированной какой-то плате, он не ограничивает себя ни в чем. То есть ему нужно просто заказать столько кальянов, сколько он захочет заказать. И опять же, какая компания это была, будь так это 2 человека, один человек, или там 10-15 человек, у нас такое бывало. То есть за такой столик 15 человек, и они курят там 8 кальянов, то есть без перерыва. И в чем плюс, это опять же ни в коем случае нельзя ограничивать людей в том плане, то, что вот вы должны оставить столько-то. Собственно, потому мы названы антикафе. То есть мы ломаем стереотип такового кафе. Так, в 2 словах, с каким ассортиментом вы работаете и что сами любите, какие фирмы, какие, возможно, миксы? Начнем, наверное, с того, что мы любим. Да. Я исключительно обожаю продукт Нахла Миза, в частности лимон.
это мой самый-самый-самый любимый вкус. В чистом виде. То есть, да. То есть ничего лишнего не надо. Я думаю, все зрители, которые сейчас просматривают, многие, на самом деле, многие думают в аналогии со мной. То есть, да, этот чувак говорит дело, это действительно очень здоровский вкус. Нахла, миза, лимон, это что-то с чем-то. Незабываемый вкус. У Вовы у нас любимый вкус. Ну, у меня вот производитель крас, то есть крас как раз таки Earl Grey, бергамот. Вот, но я не знаю, я просто фанатею от него. Может быть, потому что не удается его прям часто курить, потому что с поставками проблематично в Чебоксарах найти. Был на Севастопольской, искал, честно искал, не нашел вообще ни одной пачки. Вот, Как считаешь, Earl Grey вот крас заменит отсутствие в новой Нахле Earl Grey? То есть это достойное? Честно говоря, курил вот 2 кальяна. Справа у меня Нахла Earl Grey и с левой стороны у меня крас. Вот честно скажу, курить мне именно в чистом виде, не миксуя, приятнее как раз таки крас. Вкус бергамота, он насыщен. По дымности я не могу сказать то, что делал я просто сам, не могу сказать какие-то различия. Вот кто-то какой-то кальян меньше дымит, какой-то больше. Но мне приятнее было курить на самом деле крас. Он как-то заходит мягче, приятнее, наслаждаешься. Если курить опять же Earl Grey, от Нахлы, не знаю, лично я не могу его курить. Выдвигаемся с камина. Друзья, мы были не в камине, мы были в котельной. Накурились, как кочегары, как бегемоты, я не знаю, как это выразить. Не обращайте внимания, возможно, будет несвязанная речь. Курили доху, курили нахлу, курили все, что только можно было курить. Хороший выбор ассортиментов, ребят, свобода выбора. В этом плане вообще никаких претензий, все прошло круто. У ребят нет стекла, в основном все это классика, мамуны, даже сирийцы там можно встретить. То есть на сегодня стекло покурить не получится. По плюсам, но обещали-то они то, что все-таки стекло у них появится после Нового года, так же как и фирменные кальяны. Да, обязательно мы зайдем к ним в гости еще раз. Они футболочки обещали сделать и все это дело. В принципе, при входе открываешь дверь, сразу понимаешь, что ты в кальянной. Там баннер большой, все за себя говорит. Будьте аккуратнее на ступеньках, свет тусклый на проходе. Очень-очень внимательные ребята, очень быстрое обслуживание на уровне. То есть в этом плане претензий нет. Кальяны дымные, кальяны накуривают. Хороший ассортимент, выбор. Несмотря на то, что ребята не выходцы из кальянщиков, я думаю, вы заметили, опыта достаточно, информативно очень все получилось, есть им чем поделиться. Гош, наверное, добавь о интерьере и будем закругляться. Да, по интерьеру очень интересный раскрас стен, вообще, в принципе, граффити там. В плане интерьера вообще все на высшем уровне. Так же, как и в плане, в принципе, кальянов, я думаю. Потому что качество было просто превосходное. Добавить больше нечего. Все остальное вы видели в сюжете. Выводы сделайте сами. До встречи в следующем заведении. Пока, ребят.